Уроки не сделал, по-русскому двойка. А ну иди сюда. Плохой кот. Опять ты свои игрушки раскидал. Иди сюда. Это что такое? Ты что сделал? Что ты сделал? Что? Время, я за тебя на работу опоздаю. Ой, глупый кот. Это все из-за тебя. Что ты там прячешься? Опять двойка у тебя? Только взрослый может разорвать круг насилия.